В начале марта правоохранители Дружковки совместно с представителями областного аппарата МВД, объединенного отряда Днепропетровской милиции и другими силовыми структурами провели ряд профилактических мероприятий. В рамках данной работы были выявлены и не допущены ряд преступлений на территории Дружковки. И эпизод, связанный с незаконным обращением с оружием, не исключение. Было изъято оружие, лицо, находящееся в розыске у нас за создание бандформирования и участие в военных формированиях незаконных, и в частном секторе, в частном секторе дома находится. При обыске обнаружено было гранатомет ручной, две гранаты. Э тепловизор. В отношении 45-летнего жителя Дрюшковки, в доме которого правоохранителями и было обнаружено боевое оружие, открыто уголовное производство. На данный момент мужчина находится в розыске. Статья 263. Незаконное обращение с оружием. В дальнейшем будут проводиться аналогичные отработки города. Как отмечают правоохранители, подобные мероприятия профилактического характера, направленные на недопущение преступлений различных категорий, в рамках отработки в основном уделялось внимание той категории граждан, которые находятся под домашним арестом, административным надзором и владельцам оружия.